Друзья, привет! Мы в Баварии. Сегодня мы снимаем второй выпуск нашего видеоблога. Сейчас бросим монетку. Я за Решку. А я за орла. Оп. Твоя очередь. Твоя очередь. Друзья, вот теперь серьезно. Второй выпуск видеоблога мы решили встретиться с интересными, известными людьми. Сегодня у нас будет встреча с Александром Романчуком, руководителем направления АЙ в Украине. Мы хотим задать ему вопросы, которые часто задают им наши клиенты, которые мы видим в интернете, о батареях, о пробеге в зимний период. Мы поговорим об этом, спросим, узнаем для себя и расскажем это вам, и покажем, как это будет. Вперед! Сегодня у нас первый гость в нашем цикле влога «Электромобилизация» это бренд-менеджер BMW i Александр Ромичу. Здравствуйте. На какой машине Разумеется, BMW i3. Я бы не принял другого i 3 А давно? А, с 2017 года уже, с начала 2017 года, а. то есть уже почти два года. То есть у вас машина была раньше, чем она начала продаваться на самом деле мы начали продавать i3 с конца 2016 года, но у меня появилось на Сколько уже проехали? Я даже не считал, но, наверное, 2020. А за город? Мы ездили и в Одессу, и в Полтаву на i3. И как экспириенс? Ну, в Одессу было тяжело, потому что это был февраль месяц, и это первая наша была поездка, мы были не уверены, честно говоря, в инфраструктуре, но все обошлось. До 7 часов мы доехали. Всегда было интересно, как происходит вот этот вывод новой модели на украинский рынок, Кто инициируется? Какое участие производителя? Может ли он отказать, либо наоборот стимулировать вот, в случае с ответным а, Ну, вообще с проектом i а, инициировали, на самом деле, мы. мы хотели с самого начала, с момента появления модели на мировом рынке продавать эти машины. А, но поначалу, во-первых, был э, очень большой спрос, то есть завод не успевал удовлетворять даже как бы, другие страны. А потом э, исследовали, разумеется, нашу инфраструктуру, готовность э, страны. И вот в 2016 году наконец-то было принято решение о начале продажи. Это очень интересный момент да, с инфраструктуры. Я помню, были периоды, когда очень так, постепенно выходили на рынок дизельные модели, потому что были вопросы о качестве топлива здесь. Точно так же вот, интересно с инфраструктурой электромобильной, как ее оценивали, как это показывали производители. А, на самом деле, то есть, i3 она не так требовательна качеств, к качеству именно может, зарядной станции, как другие модели. То есть интересовало прежде всего количество зарядных станций и как бы особенности рынка, потому что у нас наша особенность это то, что люди живут в многоквартирных домах и они не могут заряжать машину в Сипадон. Это из, один из корней преткновения. Но в принципе они опирались на опыт других восточноевропейских стран, схожих. И поэтому как бы, решили начать. А, вот мы читаем новости о том, что практически каждый производитель делает какие-то гамки заявления. Вот в случае BMW мы слышали про то, что строится новый завод, миллиардные инвестиции. Как вы чувствуете, на самом деле это уже какое-то доминирующее направление для производителя, либо это все-таки еще какая-то имиджевая вещь? Ну, я не думаю, что это сиюминутный тренд, я все-таки думаю, что это как бы глобальная тенденция, потому что завод BMW действительно, BMW действительно переходит на электрические модели. Главный завод, который находится в Бендельфинге, он сейчас модернизируется для того, чтобы на одном конвейере производились и электрические, и обычные модели. Также строится завод в Дебрецене, который вот вы, наверное, упомянули, который будет тоже производить электрические модели. В том же Китае строится огромный, вернее, уже построен огромный завод, который будет производить электрические экстрети. А производитель как-то смотрит на Украину в этом отношении? Да, на самом деле наш рынок развивается очень быстро и даже по сравнению с теми же восточноевропейскими странами Польша. Венгрия, они медленнее развиваются. То есть Украина для них это как бы, очень важный регион. И мало того, мы выиграли соревнования по продаже i в нашем регионе. Можете поделиться с цепной... Да, на сегодняшний момент мы передали 81 машину. То есть это сравнивается, сравнивается рынки Турции, Потом заморских территорий Франции они достаточно большие. То есть Исландия, вот такие вот. Интересные да, получается. Да, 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 отлично, интересно, да. Отлично. А если говорить про наших соседей, про Восточную Европу, страны? В Восточной Европе очень хорошо обстоят дела вот, в Румынии, потому что там есть преференции. В России, я знаю, вообще там как бы, ну, отсутствует этот рынок. Наверное, из-за расстояния большие. Да, да. А, Прибалтика, не очень. В основном скандинавская страны. но это понятно. Там это поддерживается на уровне законодательства. Просто ж показали, такие хорошие результаты. А наверняка стоит ждать новых моделей, какие есть в этом отношении планы на на двадцатый год? Да, в 2019 году будет полностью электрический мини. Он будет также в Украине, то есть концерн задавал нам вопрос, будет ли это интересно, разумеется, это будет интересно. В 2020 году будет новый X3 полностью электрический, и в 2021 или 2022 году это будет iNext. Это будет машина, схожая с i8, только полностью электрическая, и ну, не купе, а пятиместная версия. Принятие вот последних норм, которые еще на 4 года снижают убирают с МДС, как это влияли на эти переговоры с производителем, на, ваших, на принятие вашего решения? На самом деле нет, потому что это больше влияет на наши продажи, на наши рынки. На самом деле концерн просто ставит нам более высокий план, узнав, что цены не будут повышаться. Еще один интересный вопрос, который часто mm -hmm. поднимается скептиками. Что происходит с батареями? И если какая-то политика производителя уже, так как ä, производство растет, батареи наверняка накапливаются? Что с этим ну, разумеется, они не начали бы даже производство, если бы они не проработали вопросы с То есть В BMW это решается просто. А поначалу все батареи отдавались немецкой железной дороге которая делала из них своеобразные пауэрбанки, в которые закачивалась, накапливалась в которых электроэнергия в те часы, когда ее некуда девать, и потом она отдавалась в часы пик. Сейчас то же самое происходит на заводе. Завод построил себе тоже огромный пауэрбанк, который накапливает цены. То есть машина i3, она на 99% утилизируется, поскольку она сама сделана из карбона. Все вы тут мнение, что электромобиль это только вторая машина в семье. Вы поддерживаете его? <свят> На самом деле, ну, во-первых, все зависит от семьи, размер семьи, место жительства. да, место жительства, <свят> да. Есть, может быть, и единственная машина в семье. То есть, у меня есть клиенты, знакомые, у кого это единственная машина в семье. Вы сказали, 81 машина это сначала продаж или это Нет, это, самого... это в этом году. А сколько да. суммарно? В прошлом мы продали порядка 40 одну 42 То есть в этом году мы планируем 100 продать. Да, Хорошо, несколько быстрых вопросов mm -hmm. для вас лично. i3 или x3. i3, <laughs> <L3>, естественно. <кстати. смех> <laughs> <laughs> Отлично. А Электротяга победит через 5 лет, 10, 20. <laughs> Я думаю, лет через 20 а что для вас интереснее продать, напакованный X6 или i8? Ну, ну разумеется, i8. Кстати, по поводу i8, а что с его продажами? Давно он у вас продается? Точно так же мы начали продавать с конца 2016 года. Mm -hmm. Продали, mm -hmm. это тоже десятая машина сейчас будем Супер. А по регионам понятно, что Киев доминируют? Где еще на самом деле, то есть по всей, вы имеете в виду i-3, i3, да? i3 да? Да, i-3, Киев uh, это где-то 66% процентов продаж, 2-3, потом идет Одесса, Днепропетровск, no, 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 no. no. дальше Харьков, Ну, Харьков, там своя специфика, там очень много было автомобилей. I3. Да. Мы планируем в каждом выпуске у каждого спикера а, просить размечать какой-то один из мифов, который, к сожалению, еще очень много об электромобилях. Вот сейчас достаточно сильно похолодало. Как ведет себя батареи третьего? И, возможно, вы можете что-то посоветовать уже как пользователя людям, которые планируют приобрести электромобиль. А, начнем с того, что э, все автомобили официальные i3 они поставляются с теплонасосом. То есть это тот, то оборудование, которое обязательно для Украины. То есть мы сказали заводу, что без этого мы поставлять машину не будем. И это экономит уже до 30-40% батареи зимой. Во-вторых, я не заметил сильного падения мощности батареи, поскольку, еще один, кстати, миф, то есть можно спокойно включать фары, музыку, отопление и так далее, поскольку в i3 есть отдельный штатный маленький аккумулятор, который питает, собственно, все, все вот эти источники. Батарея питает только кондиционер или климат контроль И, кроме того, все еще машины, которые продаются в Украине официально, они оборудованы подогревом сидений, подогрев сидений одновременно подогревает батарею. Подогрев сидений тоже на автономном электропитании? Да. Ну и самое главное, конечно, это э, то, что вы можете э, поставить таймер э, как бы, время отправки. И когда вы придете автомоб... к автомобилю, он будет прогрет, он будет э, с прогретой батареей, и он даже, может быть, и надо будет чистить стекла, потому что они оттают от кондиционера. Э, супер, я надеюсь, мы кого-то. Mm -hmm. Спасибо большое, теперь можно пойти посмотреть mm -hmm. на машину. Пойдёмте. если это кожа, то это кожа, которая дубленная только натуральным способом, без химии. И то же дерево это собственные плантации в в Европе. Ничего не вырубается. И машина полностью перерабатывается. Весь этот пластик, все это перерабатывается. Разгон до сотни. 6,9 секунды, но до 70 это порядка двух секунд, это быстрее, чем М2. Как, ну, как, как, как ракета. можно всех оставить позади, меня, никто, меня никто еще не обгонял. Друзья, спасибо, что вы здесь сегодня все собрались в этот прекрасный погожий день. Для нас сегодня праздничное событие. Мы открываем наконец-то десятую станцию с открытием нас.